Вы рассказали самое интересное, и теперь второе по интересности. И в конце текста человек такой: «О-о-о, как хорошо начинали-то. А теперь несколько самых очевидных фактов в конце. Во втором абзаце неплохо бы рассказать человеку, почему вы ему это рассказываете в некоторых случаях предыстория не нужна. Сейчас расскажу. Если заголовок отвечает на вопрос «Что случилось в случае репортажа?», подзаголовок отвечает на вопрос «А как мне про это расскажут?». Да? Первый абзац отвечает на вопрос «Что самое интересное в тексте?», то второй абзац отвечает на вопрос а почему, собственно, автор решил, что я должен об этом узнать? Ну, по-честному, вы тут должны непалевно ответить читателю на вопрос, почему я должен об этом читать. Что это значит? Во-первых, это значит, что в этот момент вы должны представлять своего читателя и подумать о том, почему все то, что вы ему начали рассказывать вверху и будете рассказывать ниже, его касается. Если вы пишете за среднестатистического украинца с 25-35, со средним доходом, жителя города, 200+, а вы можете более-менее живо представить круг его интереса. Как и тот факт, что он пьет кофе утром, у него есть джинсы, можно что-то представить про людей. Вот. Представьте этого человека, который будет читать ваш текст. Вот у Паши, например, особенная аудитория. Ну, люди, которые любят почитать про историю. Я почти уверена, что у меня нет доступа к вашему потому что это в основном мужчины. И в основном старше 30-ти. Паша хорошо представляет своих читателей. Я тоже могу более-менее представить. Каждый из вас, я думаю, при желании может хорошо представить своего читателя. Вот читатель газеты «Народная армия», я думаю, тоже можно себе представить. Он, наверное, военнослужащий. И, наверное, Потому что рядовые газету. Вот, мягко говоря. Вот. Представьте своего читателя и подумайте, почему эта информация может быть интересна ему. Гениальный, по моему мнению, репортаж. Стас Михайлов улетел в русском GQ, написанный Егором Мостовщиковым. По-моему, этой весной. Ссылочка в группе есть, а лисы не... А, не, не не все хорошо, мой а, фишка... а, Повесишь, да, Стаса Михайлова? Он просто очень смешной. А, репортаж чем классный? А, я постоянно читаю русский GQ, а еще читаю русский Forbes, и а, я, в принципе, слышала словосочетание Стас Михайлова. Потому что я знаю, что это чувак самый высокооплачиваемый артист России. О чем мне, кстати, GQ и сообщает, что ребята, Стас Михайлов улетел, а GQ отправился на поиски самого высокооплачиваемого артиста России в его родной город. А, в первом абзаце, не помню, чем там именно Егор травит, по-моему, он попадает в какой-то клуб, где когда-то выступал Стас Михайлов. Что происходит во втором абзаце? Автор объясняет мне, почему я вообще должна знать, кто такой Стас Михайлов, и что именно я не должна знать. А должна знать я о нем следующее. Этот человек последние вот несколько лет опережает в России по популярности Григория Алгарса. Его называют любимым певцом Путина. И я также узнаю, что вот эта вот песня из такси «Лишь для тебя на этом небе звезды» это вот этот пацан, и он не миллионер. Ну, то есть... А... И вот эти вот все факты, они мне как бы объясняют, что неплохо бы, в общем-то, узнать о нем больше. Вот а, это просто причине что этот человек вторгается в среду моего обитания довольно регулярно. Не дай бог сесть в маршрутке, там вообще просто ты не, ну, не застрахован. Все. А, то же самое нужно проделать с любым текстом. Если мы пишем а, о а, китовом мясе и убийствах китов в Исландии, а, почему это должно касаться нашего обычного просто там, любопытствующего человека в Украине или России? А, во втором абзаце круто бы ему сообщить, что с учетом темпов истребления китов возможности посмотреть на них, у него осталось 2-3 года. И мы ему говорим, что читает этот текст, на предмет решить, а нужно ли тебе туда срочно ехать и посмотреть на этих китов, или уж фиг с ними, с китами, пусть вымирают, все равно это не то, на что тебе стоит потратить свои каникулы. Каждый раз человеку нужно буквально артикулировать, что именно заставило тебя сообщить ему об этом прямо сейчас, почему ты туда отправился и собираешься с ним об этом говорить.